Смертельная авария возле поселка РТС на Пекинке. 41-летний мотоциклист врезался в легковушку и погиб. По предварительной информации полиции, мотоцикл «Хонда» двигался по М7 в правой полосе в сторону Нижнего Новгорода. На перекрестке возле Белоконской мотоциклист проскочил на красный и врезался в Nissan. Тот поворачивал на зеленый в сторону Белоконской. Судя по фото с места происшествия, удар пришелся в лобовую часть автомобиля. 41-летний мотоциклист скончался до приезда скорой помощи. По предварительной информации, водитель 80-го года рождения мотоцикла «Хонда», двигаясь по правой полосе в сторону города Нижний Новгород, выехал на регулируемый перекресток на запрещающий сигнал светофора, где совершил столкновение с автомобилем Nissan под управлением водителя 61-го года рождения. В результате ДТП водитель мотоцикла «Хонда» от полученных травм скончался на месте происшествия до приезда скорой медицинской помощи.